Доброе утро. У нас 5:50 утра. Сегодня 24 августа. Вот такой красивейший у нас сегодня рассвет. Температура сейчас плюс 20. Поднимется до плюс 26. Будет переменная облачность. Вот сейчас по прогнозу идет дождь, который, возможно, будет до 10. Это вот что мы имеем фактически. Самое что интересное, волны показаны были с той стороны, с левой стороны, с Азовского моря. Ой, семерочку по факту дает, какая прелесть. Только что показывал. То есть ветер у нас сегодня северный, а волна сегодня западная была по прогнозу. Мне было непонятно как. Вот ветер северный и волна у нас западная. Ой, дельфинчик был, я его не успел снять. Такой ветер больше семерочки у нас продлится сегодня до 8 утра. Дальше опустится к шестерочке, к 10 утра. Опять же ветер будет северный. Вот с того направления, почти что на залив перпендикулярно. Чаечка летает. Вот, солнышко уже встало. Какое оно у нас красивое сегодня. Обалдеть. Так, вечером, значит, у нас ветер будет западный с Таганрогского и с Азовского моря. Наоборот, и в Таганрогском вот здесь заливе у нас будет тишина и благодать. И можно будет здесь покупаться. С 4 часов будет давить больше 7 метров в секунду. Так что, welcome. А мы в обед уже уезжаем. За подписку всех обнимашки. Итак, при северном ветре и западной волне вот такая у нас волна в Таганрогском заливе. Достаточно такая неплохая. Сейчас Азовская посмотрим. Ой, сапинки полетели. Не видно будет. Почти не видно. И вот такая волна при северном ветре в Азовском море. Вот в Азовском я и буду кататься, потому что мне сюда вдобавок ближе оборудование тащить. Вон ваша малина. Ой, а где она? Опа! Ну вон это вагончик. Милый.